Продолжаем освещать самые заметные события. В студии Сергей Михедов. Здравствуйте. Коротко о главных темах этого часа. Единственный вопрос – это доля финансирования. Минтранс России одобрил проект строительства моста через Лену. Новогодние праздники все ближе, новых случаев COVID-19 меньше не становится. Оперштаб озвучил, как планирует отслеживать выезды детей из домов-интернатов на каникулы. Сегодня отмечается день рождения российского хоккея. В Ледовом дворце столицы прошла товарищеская встреча. Межведомственная комиссия Министерства транспорта России одобрила проект строительства моста через реку Лену в столице республики. Строительство моста поддержано. Единственным вопросом остаются доли финансирования, сказал глава республики Айсен Николаев во время встречи с журналистами. Отметим, заседание межведомственной комиссии состоялось накануне. Проект строительства Ленского моста направили на рассмотрение в правительственную комиссию. Кроме того, Якутия одной из первых в стране получит 1200 доз новой вакцины, разработанной центром «Вектор». Об этом также сообщил глава республики. Айсен Николаев напомнил, что в регионе уже началась активная вакцинация от COVID-19. 800 вакцин уже проставлены, люди их получили, сказал он. Также глава Якутии провел заседание антитеррористической комиссии. Традиционно обсуждались вопросы безопасности в период новогодних праздников. Рассмотрена профилактика проявлений терроризма в республике. Айсен Николаев отметил, что в последние годы проведена большая работа по обеспечению защищенности объектов в Якутии. Ведется паспортизация учреждений здравоохранения, образования, религиозных объектов и транспортного комплекса. На следующем этапе предстоит сосредоточиться на вопросах их непосредственной защищенности. Кроме того, подведены итоги деятельности антитеррористической комиссии в этом году, а также утвержден план работы на будущий год. Новое здание дома-интерната для престарелых и инвалидов планирует построить в селе Намцы. Минтруд России при распределении средств на 2021-2023 годы включил объект капитального строительства учреждения в селе Намцы. Для этого командой регионального Минтруда проведена большая организационная работа, а администрация Намского района приняла активное участие в разработке проектно-сметной документации. Об этом рассказала министр труда и соцразвития Якутии Елена Волкова. Так, строительство интерната на 65 койко-мест начнется в 2022 году. Общая стоимость проекта составляет более 450 миллионов рублей. Далее об эпидобстановке. За минувшие сутки 201 новый случай COVID-19, в том числе 28 носителей, выявлены в регионе. По информации оперативного штаба, в Якутске заболели 89 человек, в Алданском районе 14 случаев, в Нерюнгринском 9, в Мегино-Кангаласском 8, 7 человек заболели в Мирнинском районе, по 6 случаев в Вилюйском, Татинском и Усть-Алданском улусах. В большинстве остальных районов Якутии от 1 до 5 заболевших. 5 человек скончались за сутки от COVID-19. В ходе брифинга замруководителя оперштаба Ольга Балабкина сообщила о мерах безопасности во время выезда детей из домов-интернатов на каникулы. Приняли принципиальное решение о том, что непосредственно все дети, которые выезжают в районы на каникулы, они, соответственно, также будут подставлены как под педиатрический медицинский контроль на территории выезда на место каникулярное в пределах республики. И, соответственно, соответствующее медицинское наблюдение им будет проведено так же, как и летом. Ну и кроме того, до конца недели Министерство образования должно будет разработать порядок безопасного выезда детей к своим родителям из интернатов нашей республики. Между тем, с начала декабря наблюдается незначительное снижение заболеваемости ОРВИ среди детей и работников образовательных учреждений. Об этом на брифинге рассказал зампред правительства региона Сергей Местников. Сегодня в ряде школ региона из-за низкой температуры объявлен актированный день, но учебный процесс организован в дистанционной форме. Ожидается, что предстоящие каникулы позволят значительно снизить заболеваемость среди учащихся и педагогов. Более спокойная эпидситуация по сезонному гриппу
в дошкольных учреждениях. Большинство детских садов в регионе работают очно. Что касается студентов, то учеба в вузах и СУЗах организована в основном в дистанционном формате. В случае улучшения ситуации в январе студенты смогут вернуться в аудитории. По поводу студентов у нас сегодня учреждения профобразования и высшие учебные заведения преимущественно обучаются в дистанционном формате. Мы с учетом ситуации, которая будет складываться в первом квартале, будем постараться переходить на очную форму обучения. Коронавирус не помешает и работе на автозимниках, только если все участники логистической цепочки будут соблюдать меры профилактики, считают в транспортном управлении Алроса. Там утвердили правила работы на зимних дорогах, и для каждого участника они разные. Олеся Васева подробнее. Интервью Александра Потапова мы записывали в начале ноября. Водитель готовился к долгому рейсу. Уезжая в начале зимы, он знал, вернется не раньше, чем через 3 месяца. Намного позже, чем остальные рейсовики. Ну и у меня есть специфика работы другая. Я работаю на топливозаправщике. Я по зимникам, по нашим алросовским пикетам развожу дистопливо. И постоянно контактирует с водителями и работниками пикетов. В этом году на зимниках новые правила. Тесного общения придется избегать. Особенно с водителями частного транспорта. Они потенциальные распространители вируса. Зная это, бригады МУАДа работают практически изолированно. У нас обычно работают бригады, там 4-5 человек закрыто. Кто-то из бригады, если заболеет, то мы будем вынуждены снять всю бригаду, вывести в мирный, значит, определить в обсерватор и далее, понятное дело, пока что все вылечатся, то пройдет как раз сезон там, или полсезона. Зимние работы кормят дорожников весь год, поэтому упор на дисциплину. И не только у них. Водители тоже на заработках. Сейчас, считай, как в изоляции. Перед выездом их предостерегают от посещения кафе на трассе. Мы исключили прямо приказом по предприятию, чтобы ни один водитель не контактировал, не заходил в эти кафе, не питался. То есть весь прием пищи ведется на пикетах МУАДа, где они отдельно поставили вагончики. Проще в этом плане на Накинском направлении. Здесь нет кафе и лишних людей. Зимник предназначен только для завоза груза на отдаленную производственную площадку Алроса. Пикеты МУАДа здесь тоже есть. Отдохнуть и перекусить по дороге водителям можно и в кабине. Держаться в самоизоляции придется и в самом вахтовом поселке. Все личные контакты исключены. Накапливаем грузовики в ночное время на подъезде, на пикетах. Проверяем у них температурный режим у водителей. В дневное время, начиная с 8 часов, сухогрузы сопровождения Алроса охраны подъезжают к УМТСу, ну и по очереди разгружаются там. Пандемия заставила ГОК увеличить расходы на охрану. Соблюдать порядок помогают дополнительные машины сотрудников. Но лучше так, чем запустить в поселок вирус. В Накине только недавно удалось купировать вспышку COVID-19. Олеся Васева, Олег Соснин, телеканал «Алмазный край». Владимир Путин исполнил мечту 9-летнего Димы Ощепкова из Челябинской области с диагнозом лейкоз. Президент организовал совместную хоккейную тренировку на катке на Красной площади. В рамках акции «Елка желаний» глава государства пообещал мальчику вместе с ним покататься на коньках. Дима рассказал, что мечтает побывать на Красной площади, покататься на катке и увидеть, где работает президент. Перед тем, как приступить к тренировке, Путин поинтересовался у Димы, что он уже успел посмотреть в столице. Вместе с папой тот успел побывать на ВДНХ, в планетарии, зоопарке, парке «Патриот», в Кремле и на экскурсии по городу. После этого Владимир Путин показал Диме несколько хоккейных элементов. А уже сегодня, в день рождения российского хоккея, в столичном спорткомплексе «Лейботор» состоялась товарищеская встреча команды молодежки ОНФ с любительской хоккейной командой «Стерх». Напомним, именно в этот день, в далеком 1946 году, были сыграны первые матчи чемпионата СССР с участием хоккейных клубов ЦСКА, «Спартак», «Динамо» и «СКА», которые впервые приняли участие в официальных играх. Целью товарищеской встречи сегодня стало приобщение молодежи к самому массовому зимнему виду спорта, за которым следят и занимаются миллионы людей.
Мы хотим вот этой акции придать ему максимально массовое значение. Мы предлагаем молодежи принять участие, поиграть с действующими командами Республики Саха-Якутия, чтобы молодежь вовлекалась максимально, не забывала о том, что это самый массовый зимний вид спорта, да, это насчитывает миллионы болельщиков и участников, игроков, поэтому вот чтобы это не останавливалось в развитии, мы стараемся максимально это освещать, показывать, предлагать, чтобы юноши, девушки, если такие присутствуют у нас, да, чтобы они также максимально вовлекались и продолжали играть в хоккей. Мы следим за развитием событий. Не забывайте носить маску, соблюдать безопасную дистанцию. Оставайтесь с нами, увидимся на канале Якутия 24.